Очередное вооруженное ограбление в Киеве. На бизнесмена напали накануне на Житомирской трассе. Забрали сумку, в которой было 6,5 миллионов гривен. У пострадавшего 4 пулевых ранения. Как сообщили в прокуратуре Киева, грабители задержаны. Это четверо граждан Грузии, один из которых был ранее судим. В столице они промышляли больше года, охотились на предпринимателей. Во время обысков у них нашли пистолеты, автомат Калашникова, рации, около 40 комплектов ключей. Следствие подозревает, что банда грабила и квартиры. А такую же схему, как и на Житомирской трассе, применяла неоднократно ранее, но такого улова, как вчера, у грабителей еще не было. Усім чотирьом оголошено підозру за частину 4 статті 187. Це розбій вчинений з метою заволодіння майном в особливо великих розмірах групи осіб. Очікуємо зараз розгляд суду щодо клопотання про обрання їм запобіжного заходу. Прокурор у судовому засіданні буде вимагати для всіх тримання під вартою. Передбачено до 15 років позбавлення волі.